Дорогие друзья, приходите в прекрасное кафе, море внутри, вкусная еда, прекрасные развлечения. Мы только что прошли квест, он был крайне интересен, познавателен, увлекателен, море приключений, куча положительных эмоций, Грязные кроссовки. драйв, грязные кроссовки и приз в конце. Да. А главное клад. Да. Приходите за кладом, вам понравится. Да. Спасибо организаторам, нам очень понравилось. Да. Здорово, спасибо.